Коран не говорит о мире фрагментами, он говорит о нем как о едином связанном порядке. Если понимать и рассматривать какой-либо аят Корана изолированно, не соотнося его с другими аятами, можно прийти к неполному пониманию его смысла. В Коране нередко бывает так, что значение одного аята рассматривается посредством других аятов, находящихся в разных сурах. Когда, к примеру, мы читаем аят из суры Наба, وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. при поверхностном и изолированном рассмотрении, как бы вырывая из контекста всей книги, может возникнуть впечатление, что речь идет лишь о силе и обилии дождя. Может показаться, что здесь подчеркивается только интенсивность дождя, без указания на меру. Коран разъясняет сам себя, и поэтому такой подход не соответствует тому, как сам Коран предлагает себя понимать. Ни один аят не следует рассматривать отдельно от других, потому что одни аяты разъясняют и дополняют другие. Поэтому, чтобы правильно понять смысл этого аята, необходимо рассмотреть его в свете других аятов, в которых раскрываются общие принципы и устройства мира. Когда мы обращаемся к другим аятам, мы видим, что Коран сам уточняет, в каком порядке и по какому принципу ниспосылаются природные явления. وأنزلنا من السماء ماء بقدر. В другом месте, в другой суре, Коран прямо указывает, что вода ниспосылается с неба по определенной мере. Здесь подчеркивается не сила дождя и не его количество, а принцип упорядоченности и определенная мера. Обилие дождя не означает отсутствие меры. Наоборот, она является одной из форм ее проявления. В других аятах Коран формулирует общий принцип. Мы сотворили всякую вещь по кадру. И далее подчеркивается, что всякая вещь у него по установленной мере. Эти аяты устанавливают общий принцип. В Коране не существует явлений, которые выходили бы за рамки меры и определения кадра. Поэтому любое описание силы, обилия или интенсивности всегда понимается в свете этого общего правила. Таким образом, обильность дождя, описанная в 78-й суре, не противоречит принципу меры. Каждая капля, даже кажущегося хаотичным ливня, имеет свое время, место и путь падения. Все это предопределено заранее, в установленном Аллахом порядке еще до сотворения мира. Когда мы смотрим на дождь, кажется, что он льет хаотично, беспорядочно, но это впечатление возникает лишь из-за ограниченности нашего восприятия. В действительности же каждая капля подчинена точному расчету и установленной мере. На примере дождя мы увидели проявление фундаментального принципа Корана. Описывая мироустройство, Коран последовательно использует корень «кадара», который встречается в Коране 132 раза в 11 производных формах. Поэтому дождь, о котором говорится в Коране, не является ни хаосом, ни слепой силой, проявлением заранее установленной меры. Коран показывает, что обильность дождя не противоречит кадару, а является одной из форм его проявления. Как судьбы людей детализируются и расписываются в ночь Аль-Кадр, так и дождь ниспосылается по точно установленной мере, вплоть до каждой капли.